Salut et bienvenue dans cette nouvelle leçon. Добро пожаловать на этот новый урок. Сегодня мы, в конце концов, вместе разберем сложнейшую тему французского языка для многих учеников – passé composé и imparfait. Эти времена действительно не всегда просто использовать, и сегодня ты наконец-то разберешься благодаря моим объяснениям и десяткам примеров, которые я буду сегодня давать. Перед тем, как начать, не забывай подписываться на мой канал на YouTube и в Телеграме. Ты также найдешь очень много полезной информации в описании этого видео. Ну что, tu es prêt? Ты готов? C'est parti, начинаем. Imparfait, passé composé, 75 phrases avec des explications. 75 phrases с объяснениями. On commence par le passé composé. Начинаем с времени. Passé composé и с объяснений. Использование passé composé. Passé composé используется для описания действий, которые завершились в конкретный момент времени. Par exemple, например, j'ai mangé une pomme. Я съел яблоко. Сейчас я его уже не ем, значит, это прошлое завершенное действие, поэтому я использую passé composé. Deuxième utilisation, второе применение passé composé для последовательности действий, когда нужно описать несколько действий, произошедших одно за другим. Например, il est arrivé, il a pris un café et il est parti. Он пришел, он выпил кофе и он ушел. Это три действия в прошлом, они идут одно за другим, поэтому мы используем passé composé для всех трех глаголов. Et troisième utilisation du passé composé, третье применение, мы используем passé composé для действий с определенным временем. Если действие произошло в определенный момент в прошлом, passé composé тоже будет правильное время. Например, hier j'ai vu un film. Указание слова hier, вчера, нас обязует использовать passé composé. Hier, j'ai vu un film. Вчера, я посмотрел фильм. Excellent. Alors maintenant, on va voir beaucoup d'exemples pour bien comprendre comment ça fonctionne. Сейчас мы посмотрим много примеров, чтобы понять, как это все работает. Я буду читать каждую фразу 3 раза, быстро, более медленно и снова быстро. Ты сможешь повторить за мной после 3-го раза. Это отличное упражнение на слух и потом на произношение. C'est parti, on y va. Начинаем. Я решила выучить французский язык. Это здорово. Это прошлое завершенное действие, поэтому используем passé composé. На французском будет j'ai décidé d'apprendre le français. J'ai décidé d'apprendre le français. J'ai décidé d'apprendre le français. Повтори. Второе предложение. Я занимался спортом каждый день на прошлой неделе. J'ai fait du sport tous les jours la semaine dernière. J'ai fait du sport tous les jours la semaine dernière. J'ai fait du sport tous les jours la semaine dernière. La semaine dernière – это указание прошлого, поэтому passé composé. On continue, продолжаем. Ты нашел свои ключи под диваном? Tu as trouvé tes clés sous le canapé? Tu as trouvé tes clés sous le canapé? Tu as trouvé tes clés sous le canapé? Очень часто в устноречии мы говорим «t'as trouvé», не «tu as», а «t'as trouvé». «T'as trouvé tes clés sous le canapé?» Это тоже правильно в устноречии. On continue, продолжаем. Я съел вкусную пиццу. Мям-мям. J'ai mangé une délicieuse pizza.
J'ai mangé une délicieuse pizza. Pizza, pizza. J'ai mangé une délicieuse pizza. Она посетила Париж прошлым летом. Тоже указываю указание времени, поэтому это passé composé. Elle a visité Paris l'été dernier. Elle a visité Paris l'été dernier. Elle a visité Paris l'été dernier. Я родился в Улене в 1987 году. Это правда. Я там родился, и на фото это мэрия моего маленького города. Je suis né à Oulin en 1987. Je suis né à Oulin en 1987. Je suis né à Oulin en 1987. Ты, наверное, заметил, что я не сказал «je suis né» разборчиво, а я сказал «je suis né», потому что в устной речи буква «э» очень часто выпадает. Получается «je suis né», «je suis né». Super, on continue, продолжаем. Она опоздала на встречу. Elle est arrivée en retard à la réunion. Elle est arrivée en retard à la réunion. Elle est arrivée en retard à la réunion. Не забываем, что на французском в passé composé с глаголами движения, например, arriver, мы используем не avoir, а être. Это важное правило. On continue, продолжаем. Мы посмотрели интересный фильм. Nous avons regardé un film intéressant. Nous avons regardé un film intéressant. Nous avons regardé un film intéressant. Ты, возможно, заметил, что я не сказал «nous avons regardé» разборчиво, а я сказал «nous avons regardé», потому что, как я уже говорил, буква «э» часто пропадает в устной речи. Nous avons regardé. On continue, продолжаем. Они играли в футбол в парке. Ils ont joué au foot au parc. Ils ont joué au foot au parc. Ils ont joué au foot au parc. Наверное, заметил, что я сказал ils ont joué, не ils ont joué через л, а ils ont, потому что в устной речи местоимение «il» во множественном очень часто читается «из», когда потом идет связка. Ils ont joué au foot au parc. И мы не говорим «футбол», хотя это возможно, мы говорим «foot». «Foot», «баскет», «волей», «бол» обычно мы не добавляем на французском. Super, on continue. Ты купил новую книгу. Здорово. T'as acheté un nouveau livre. Tu as acheté un nouveau livre. T'as acheté un nouveau livre. Тут тоже замечаем. Не tu as acheté, а t'as acheté. В устной речи. On continue. Они поднялись на холм, чтобы полюбоваться видом. Ils sont montés sur la colline pour admirer la vue. Ils sont montés sur la colline pour admirer la vue. Ils sont montés sur la colline pour admirer la vue. Тут то же самое. Не ils sont, а ils sont. В устной речи. Ils sont montés. On continue. Продолжаем. Он быстро закончил свои домашние задания. Il a fini ses devoirs rapidement. Il a fini ses devoirs rapidement. Il a fini ses devoirs rapidement. Вы сделали фотографии во время отпуска? Vous avez pris des photos pendant les vacances? Vous avez pris des photos pendant les vacances?
Vous avez pris des photos pendant les vacances? Мы слушали музыку всю ночь. Nous avons écouté de la musique toute la nuit. Nous avons écouté de la musique toute la nuit. Nous avons écouté de la musique toute la nuit. Обращай внимание на произношение de la musique. Я не говорю de la, говорю для. Nous avons écouté de la musique. В устноречии пропадает. On continue. Продолжаем. Ты остался дома на выходных? T'es resté chez toi pendant le week-end? Tu es resté chez toi pendant le week-end? T'es resté chez toi pendant le week-end? Тут тоже замечаем, не tu es resté, а t'es resté в устноречии. И запоминайте произношение английского слова weekend. На французском weekend. Weekend, pendant le week-end. Super, on continue. Продолжаем. Они путешествовали на поезде по всей стране. Здорово. Ils ont voyagé en train à travers le pays. Ils ont voyagé en train à travers le pays. Ils ont voyagé en train à travers le pays. Tout то же самое. Ils ont à travers le pays, à travers le pays. Пропускается. Продолжаем. Я написал письмо бабушке. Молодец. J'ai écrit une lettre à ma grand-mère. J'ai écrit une lettre à ma grand-mère. J'ai écrit une lettre à ma grand-mère. Вы стали хорошими друзьями после этого опыта. Vous êtes devenus de bons amis après cette expérience. Vous êtes devenus de bons amis après cette expérience. Vous êtes devenus de bons amis après cette expérience. Мы не забываем связку между bon и ami, de bons amis. Обязательно. Продолжаем. Он взял такси, чтобы доехать до аэропорта. Il a pris un taxi pour aller à l'aéroport. Il a pris un taxi pour aller à l'aéroport. Il a pris un taxi pour aller à l'aéroport. Часто слово «аэропорт» на французском вызывает трудности у учеников. Это не аэропорт, аэропорт, аэропорт. Нет, это «аэ». Это два разных звука. «А», «э» и затем «ропорт». Не надо спешать. Аэропорт. Тогда будет правильно. Super, on continue. Мы отметили день рождения Марии. On a célébré l'anniversaire de Marie. On a célébré l'anniversaire de Marie. On a célébré l'anniversaire de Marie. On nous parle с лестницы. Aïe aïe aïe. Il est tombé dans les escaliers. Il est tombé dans les escaliers. Il est tombé dans les escaliers. Замечаем, что слово «лестница» на русском она одна, в единственном числе. На французском «les escaliers» чаще всего будет во множественном. Les escaliers. Хотя можно и сказать «l'escalier», в принципе, будет тоже правильно. Super, on continue. Вы читали эту книгу в прошлом году? Vous avez lu ce livre l'année dernière? Vous avez lu ce livre l'année dernière? Vous avez lu ce livre l'année dernière? Тоже замечаем. Vous avez lu ce livre. Не ce livre, а с livre. В устноречии. Пропадает. Continue. Продолжаем. Они делали покупки в торговом центре. Elles ont fait du shopping au centre commercial. Elles ont fait du shopping
au centre commercial. Elles ont fait du shopping au centre commercial. Тут тоже используем английское слово shopping. Shopping. С французским акцентом, конечно. On continue, продолжаем. Ты встретил интересных людей во время своей поездки? T'as rencontré des gens intéressants lors de ton voyage? Tu as rencontré des gens intéressants lors de ton voyage? T'as rencontré des gens intéressants lors de ton voyage? Тут тоже замечаем. Tu as rencontré, t'as rencontré в устной речи. Они смотрели захватывающий сериал на Netflix. Ils ont regardé une série captivante sur Netflix. Ils ont regardé une série captivante sur Netflix. Ils ont regardé une série captivante sur Netflix. Ils ont regardé. On continue. Продолжаем. Мы вернулись из нашей поездки вчера вечером. Nous sommes revenus de notre voyage hier soir. Nous sommes revenus de notre voyage hier soir. Nous sommes revenus de notre voyage hier soir. Revenu de notre. Запомни, это важно. On continue, продолжаем. Она приготовила традиционное блюдо на ужин. Elle a cuisiné un plat traditionnel pour le dîner. Elle a cuisiné un plat traditionnel pour le dîner. Elle a cuisiné un plat traditionnel pour le dîner. Вы выиграли первую премию на конкурсе. Молодцы. Vous avez gagné le premier prix au concours. Vous avez gagné le premier prix au concours. Vous avez gagné le premier prix au concours. Они переехали в новый дом в прошлом месяце. Ils ont déménagé dans une nouvelle maison le mois dernier. Ils ont déménagé dans une nouvelle maison le mois dernier. Ils ont déménagé dans une nouvelle maison le mois dernier. Не забываем, что на французском слово «maison» — это «она» в женском роде, поэтому une nouvelle прилагательное тоже в женском роде. Une nouvelle maison. Super, on continue. Продолжаем. Я недавно прошел курс фотографии. J'ai pris un cours de photographie récemment. J'ai pris un cours de photographie récemment. J'ai pris un cours de photographie récemment. И тут замечаем, что récemment пишется через «э», но произносится «а», récemment. «э» плюс «мм» читается «а», récemment, une femme, то же самое. Отлично. On continue. Продолжаем. Вы украсили свой дом к Рождеству? Это важно. Vous avez décoré votre maison pour Noël? Vous avez décoré votre maison pour Noël? Vous avez décoré votre maison pour Noël? Тут замечаем, что votre maison, можно сказать votre maison, даже votre maison. Vous avez décoré votre maison pour Noël. Без «тр». Super, on continue. Продолжаем. Они участвовали в марафоне в прошлом году. Фу, молодцы. Elles ont participé à un marathon l'année dernière. Elles ont participé à un marathon l'année dernière. Elles ont participé à un marathon l'année dernière. Тут
Обращайте внимание на произношение маратон. Очень часто ученики говорят un марафон, как на русском, но нет, на французском un маратон, через т, маратон. Супер, on continue, продолжаем. Tu отправил открытки своим друзьям. T'as envoyé des cartes postales à tes amis. Tu as envoyé des cartes postales à tes amis. T'as envoyé des cartes postales à tes amis. Прошу прощения. Вы организовали сюрприз-вечеринку на его день рождения. Vous avez organisé une fête surprise pour son anniversaire. Magnifique. Vous avez organisé une fête surprise pour son anniversaire. Vous avez organisé une fête surprise pour son anniversaire. Я брал уроки танцев в прошлом году. J'ai pris des cours de danse l'année dernière. J'ai pris des cours de danse l'année dernière. Я тоже, кстати. Правда, недолго. J'ai pris des cours de danse l'année dernière. Он сдал экзамен с отличием. Здорово. Il a réussi son examen avec mention. Il a réussi son examen avec mention. Il a réussi son examen avec mention. Ты понял, ты поняла, как использовать время passé composé? T'as compris l'utilisation du passé composé? Tu as compris l'utilisation du passé composé? T'as compris l'utilisation du passé composé? Я надеюсь, что стало понятнее, как использовать время passé composé. Сейчас посмотрим уже второе время. L'imparfait. Очень важное время тоже. Посмотрим, когда его использовать. Использование imparfait. Мы используем imparfait для описания состояний и привычек в прошлом. Imparfait часто используется для описания того, что происходило регулярно или постоянно в прошлом. Тут важно регулярно или постоянно. Например, quand j'étais enfant, je jouais souvent au parc. Когда я был ребенком, я часто играл в парке. Тут ключевое слово – это часто. Я часто играл в парке. Это повторялось в прошлом, поэтому будем использовать imparfait. Je jouais au parc. Второе употребление – это для фоновой информации. Это время imparfait используется для создания контекста или фона для других действий, которые могли происходить в прошлом. Это тоже очень частое применение imparfait. Par exemple, например, il faisait beau et les oiseaux chantaient. Была хорошая погода и птицы пели. Эта фраза, в принципе, должна идти вместе с другими фразами. То есть это часть истории. Imparfait позволяет описывать фон рассказа. Поэтому эта фраза отдельно, в принципе, будет ни о чем. Была хорошая погода, птицы пели, когда я увидел брата в лесу, например. Очень часто passé composé и imparfait вместе используются. И не бывает, чтобы imparfait стоял отдельно. Вот такая фраза, это для примера, но имейте в виду, что imparfait всегда употребляется в более длительном рассказе вместе с passé composé. Passé composé можно отдельно использовать отдельными предложениями. Imparfait чаще всего употребляется в рассказе, потому что он позволяет описывать фон действий, а также описывать того, что повторялось в прошлом. Il faisait beau et les oiseaux chantaient quand j'ai vu mon frère. Была хорошая погода, птицы пели, когда я увидел своего брата, например. Super, on va voir aussi beaucoup d'exemples avec l'imparfait. Сейчас посмотрим также много примеров с этим временем imparfait. Imparfait часто употребляется с такими словами, как quand j'étais enfant, когда я был ребенком, или avant,
раньше или с датой en 2015, в 2015 году. И потом уже идет продолжение с глаголом в imparfait. Посмотрим сейчас много примеров. Когда я был ребенком, я часто играл в парке. Это повторение. Quand j'étais enfant, je jouais souvent dans le parc. Quand j'étais enfant, je jouais souvent dans le parc. Quand j'étais enfant, je jouais souvent dans le parc. Мы ездили на пляж каждое лето. Это тоже повторение в прошлом. Каждое лето. Поэтому imparfait. Nous allions à la plage chaque été. Nous allions à la plage chaque été. Nous allions à la plage chaque été. Они катались на велосипедах каждое воскресенье, тоже повторение. Ils faisaient du vélo tous les dimanches. Ils faisaient du vélo tous les dimanches. Ils faisaient du vélo tous les dimanches. Обращай внимание на произношение. Я не сказал «il faisait», а «il faisait». «Il faisait». Вот в устноречии «le» пропадает, а «faisait» «il faisait». «Il faisait du vélo tous les dimanches». «Il faisait du vélo tous les dimanches». Это тоже особенность французского языка. Мы съедаем много слогов. On regarde la phrase suivante, посмотрим следующее предложение. Ты всегда говорил о своих мечтах. Tu parlais toujours tes rêves. Tu parlais toujours de tes rêves. Tu parlais toujours tes rêves. Тут без контекста непонятно. Тут употребляется imparfait, но нужно иметь в виду, что до этого я, наверное, сказал либо когда ты был ребенком, ты всегда говорил о своих мечтах, или 10 лет назад ты всегда говорил о своих мечтах, или в 2015 году ты всегда говорил о своих мечтах. Это всегда с контекстом imparfait. Tu parlais toujours de tes rêves. On continue, продолжаем. Я мечтал путешествовать по всему миру. Тут то же самое. В детстве, например, я мечтал путешествовать по всему миру. Je rêvais de voyager autour du monde. Je rêvais de voyager autour du monde. Je rêvais de voyager autour du monde. Она писала письма своим друзьям. Elle écrivait des lettres à ses amis. Elle écrivait des lettres à ses amis. Elle écrivait des lettres à ses amis. Возможно, раньше, avant, elle écrivait. А сегодня она уже не пишет. Avant, elle écrivait des lettres. Maintenant, elle n'écrit plus de lettres. Вот изменение между прошлым и настоящим. Поэтому прошлое imparfait, настоящее, ну, в настоящем. Elle écrivait des lettres à ses amis. On continue. Мы смотрели фильмы в субботу вечером. Nous regardions des films le samedi soir. Nous regardions des films le samedi soir. Nous regardions des films le samedi soir. И тут, аккуратно, если использовать passé composé, nous avons regardé des films samedi soir. Это мы посмотрели фильмы в субботу вечером, имеется в прошлую. А тут, nous regardions des films le samedi soir. Мы смотрели фильмы по субботам вечером. Это повторение в прошлом, поэтому imparfait. On continue, продолжаем. Они гуляли по саду каждый вечер. Ils se promenaient dans le jardin tous les soirs. Ils se promenaient dans le jardin tous les soirs. Ils se promenaient dans le jardin tous les soirs. Обращай внимание на произношение. Не il se promenait, а il se promenait. Il se promenait. Это в устноречии. Dans le jardin, tous les soirs. Il se promenait dans le jardin tous les soirs. On continue. Продолжаем. Ты любил играть в футбол, когда был молод. T'aimais jouer au foot quand tu étais jeune. Tu aimais jouer au foot quand tu étais jeune. T'aimais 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 jouer au foot quand tu étais jeune.
Тут я оставил слог «бол», «футбол». На самом деле, как я уже говорил, в устноречии мы говорим о «фут». T'aimais, tu aimais jouer au football, au foot, quand t'étais jeune. T'aimais jouer au foot quand t'étais jeune. Super, on continue. Продолжаем. В саду было много цветов. Il y avait beaucoup de fleurs dans le jardin. Il y avait beaucoup de fleurs dans le jardin. Il y avait beaucoup de fleurs dans le jardin. Il y avait beaucoup de fleurs dans le jardin, dans le jardin. Il y avait beaucoup de fleurs dans le jardin. Я всегда завтракал в 8 часов. Je prenais toujours mon petit déjeuner à 8 heures. Je prenais toujours mon petit déjeuner à 8 heures. Je prenais toujours mon petit déjeuner à 8 heures. Получается, что раньше я всегда завтракал в 8 часов, а сегодня, наверное, или сейчас уже в 9 часов. Изменение. Поэтому в прошлом привычка в imparfait. И обращаю внимание на произношение. Je prenais toujours mon petit déjeuner à 8 heures не меняется. Она пела в школьном хоре. Молодец. Elle chantait dans la chorale de l'école. Elle chantait dans la chorale de l'école. Elle chantait dans la chorale de l'école. Тут обращаю внимание не la chorale, а la chorale. И там, где на русском мы используем прилагательные «школьный хор», на французском мы используем существительные «la chorale de l'école». Это очень часто. Так, когда в русском языке прилагательные, очень часто во французском будет «de» плюс существительные. «La chorale de l'école». On continue, продолжаем. Они учились к экзаменам каждый вечер. Молодцы. Ils étudiaient pour leurs examens chaque soir. Ils étudiaient pour leurs examens chaque soir. Ils étudiaient pour leurs examens chaque soir. Он вставал рано, чтобы идти на работу. Il se levait tôt pour aller au travail. Il se levait tôt pour aller au travail. Il se levait tôt pour aller au travail. Il se levait. Обращай внимание. On continue, продолжаем. Я часто видел своих бабушку и дедушку во время каникул. Je voyais souvent mes grands-parents pendant les vacances. Je voyais souvent mes grands-parents pendant les vacances. Je voyais souvent mes grands-parents pendant les vacances. Замечаем, что на французском есть специальное слово, чтобы сказать бабушка с дедушкой, les grands-parents. Super, on continue, продолжаем. Она всегда носила красное платье. Красота. Elle portait toujours une robe rouge. Elle portait toujours une robe rouge. Elle portait toujours une robe rouge. Это описание. Раньше она всегда носила. Или в университете она всегда носила красное платье. Или на работе она всегда носила красное платье. А сегодня, возможно, носит уже синее платье. On continue. Продолжаем. Мы слушали музыку, делая домашние задания. Nous écoutions de la musique en faisant nos devoirs. Nous écoutions de la musique en faisant nos devoirs. Nous écoutions de la musique en faisant nos devoirs. Тут отличное предложение, чтобы понять разницу между imparfait и passé composé. В этом предложении я могу сказать «nous avons écouté» в passé composé. Nous avons écouté de la musique en faisant nos devoirs. Это значит, что я говорю про один конкретный раз. Например, вчера. Вчера мы послушали или мы слушали музыку,
пока мы делали домашние задания. Но это значит, это один раз. А если это часто так и было, что мы слушали музыку часто, когда мы делали домашку, тогда нужно использовать imparfait, потому что imparfait это повтор, повторение в прошлом. Поэтому nous écoutions de la musique en faisant nos devoirs, это значит, что они каждый раз, когда делали домашку, они слушали музыку. Если один раз послушали музыку, когда делали домашки, тогда можно сказать nous avons écouté de la musique. Вот в чем разница. И поэтому для многих это не простая разница, а понимать разницу между passé composé и imparfait. Надеюсь, что сегодня станет понятнее. On continue. Продолжаем. Они рассказывали истории у камина. Ils racontaient des histoires au coin du feu. Как романтично. Ils racontaient des histoires au coin du feu. Ils racontaient des histoires au coin du feu. Он думал о своем будущем каждый день. Il pensait à son avenir tous les jours. Il pensait à son avenir tous les jours. Il pensait à son avenir tous les jours. Я занимался садоводством по выходным. Je faisais du jardinage le week-end. Je faisais du jardinage le week-end. Je faisais du jardinage le week-end. Тут замечаем, что глагол faire, когда мы его спрягаем, мы не говорим je faisais, а je faisais. Это исключение, это странно, но нужно запомнить. Je faisais du jardinage le week-end. On continue. Продолжаем. У нас была собака по имени Макс. Nous avions un chien qui s'appelait Max. Nous avions un chien qui s'appelait Max. Nous avions un chien qui s'appelait Max. Замечаем, не qui s'appelait, а qui s'appelait. Пропадает. Они часто ходили в кино вместе. Здорово. Ils allaient souvent au cinéma ensemble. Ils allaient souvent au cinéma ensemble. Ils allaient souvent au cinéma ensemble. Он чувствовал себя счастливым с друзьями. Il se sentait heureux avec ses amis. Il se sentait heureux avec ses amis. Il se sentait heureux avec ses amis. Замечаем, что il se sentait, я сказал il se sentait. Il se sentait. Пропадает, L тоже пропадает. Il se sentait, il se sentait. Отлично. Продолжаем. On continue. Она занималась йогой каждое утро. Elle faisait du yoga tous les matins. Elle faisait du yoga tous les matins. Elle faisait du yoga tous les matins. Мы готовили сюрпризы на дни рождения наших друзей. Nous préparions des surprises pour les anniversaires de nos amis. Nous préparions des surprises pour les anniversaires de nos amis. Nous préparions des surprises pour les anniversaires de nos amis. Они делали фотографии во время своих путешествий. Ils prenaient des photos pendant leur voyage. Ils prenaient des photos pendant leur voyage. Ils prenaient des photos pendant leur voyage. Ты любил читать детективы, когда был подростком? T'aimais lire des romans policiers quand t'étais adolescent?
tu aimais lire des romans policiers quand tu étais adolescent. T'aimais lire des romans policiers quand tu étais adolescent. Тут два замечания. Во-первых, tu aimais, tu étais. Получается, t'aimais, t'étais в устной речи. И второе замечание. Очень часто ученики говорят des romans détectives. Так на французском не говорят. Детективы – это des romans policiers. Полицейские романы, дословно. Des romans policiers – это детективы. Отлично. On continue. Продолжаем. По воскресеньям на столе всегда был хороший обед. Il y avait toujours un bon repas sur la table le dimanche. Il y avait toujours un bon repas sur la table le dimanche. Il y avait toujours un bon repas sur la table le dimanche. Я мечтал стать астронавтом, когда был маленьким. Многие так мечтали. Je rêvais d'être astronaute quand j'étais petit. Je rêvais d'être astronaute quand j'étais petit. Je rêvais d'être astronaute quand j'étais petit. На французском можно сказать астронавт или даже космонавт. Космонавт, космонавт на французском тоже можно. Супер. Она часто гуляла у моря. Повезло. Elle se promenait souvent au bord de la mer. Elle se promenait souvent au bord de la mer. Elle se promenait souvent au bord de la mer. Мы уезжали в отпуск каждый год в это время. Nous partions en vacances chaque année à cette époque-là. Nous partions en vacances chaque année à cette époque-là. Nous partions en vacances chaque année à cette époque-là. Они играли в карты во время зимних вечеров. Ils jouaient aux cartes pendant les soirées d'hiver. Ils jouaient aux cartes pendant les soirées d'hiver. Ils jouaient aux cartes pendant les soirées d'hiver. Раньше я не понимал разницы между passé composé и imparfait. Avant, je ne comprenais pas la différence entre le passé composé et l'imparfait. Avant, je ne comprenais pas la différence entre le passé composé et l'imparfait. Avant, je ne comprenais pas la différence entre le passé composé et l'imparfait. Mais maintenant, j'ai tout compris. Но теперь я все понял или я все поняла. Mais je dois encore pratiquer. Но мне все еще нужно попрактиковаться, конечно. Теория – это хорошо, но нужно добавить практику, чтобы все было четко и понятно. И для этого у меня отличная новость. У меня есть своя модель обучения для тебя, чтобы ты смог со мной заниматься. Если тебе интересно изучать французский, и ты хотел бы это делать по правильной, эффективной системе, с интересом и реальной практикой, и с носителем языка, то есть со мной, я хочу и готов тебе рассказать про свою модель обучения и дать возможность бесплатно ее опробовать. Это круто. Сейчас посмотрим. Как по моей модели мы изучаем новые слова. Мы не изучаем книжную, а живую лексику. Это ключевое слово. То, что реально пригодится в речи. Мы учим не списки слов, а фразы, выражения. Потому что отдельные слова таким образом никто не говорит. Мы говорим предложениями. И мы сразу применяем новые выражения на практике. Получается, что благодаря моим урокам у тебя практика письменная и практика говорения. Это очень здорово. Что касается изучения правил, многие боятся грамматики, говорят, это сложно.
Со мной мы не заучиваем, а понимаем логику и цель применения, чтобы чувствовать правила. Нужно действительно их чувствовать. Мы также учим для конкретного применения и сразу отрабатываем на практике. Например, если нужно заказывать в ресторане, нужно знать определенные выражения, предложения с некоторыми аспектами грамматики. Но наша главная цель не знать правила, а заказывать в ресторане. Вот эта цель, и для этого есть мотивация, потому что я понимаю, зачем мне эти выражения и зачем мне эта грамматика. Не ради зубрежки, а ради заказа в ресторане. И это здорово. Поэтому грамматика таким образом изучается намного проще. И чтобы как раз практиковать языка, я стараюсь на своих уроках максимально оживлять практику. Благодаря отрывкам фильмов, сериалов, благодаря рекомендациям по книгам, по статьям, а не только учебники. Потому что это академический язык, а я топлю за умение говорить и понимать на разговорном, повседневном языке носителей. И я также даю письменные задания, которое это сложное слово, это инсценировка реальных диалогов и переписок. Таким образом, ты практикуешь настоящий язык, а не книжный, литературный язык. Это очень важно. Чтобы попробовать говорить, чтобы тренировать говорение, я даю постоянную живую практику языка с помощью голосовых сообщений на каждом уроке. И получается, что мы вместе во время занятия, после каждого занятия с домашними заданиями, мы обсуждаем разные темы. Это монологи, диалоги, вопросы и разные языковые ситуации. И таким образом, после каждого урока у тебя заготовлен список тем для обсуждения. Это тоже очень полезно и очень эффективно. И поэтому я сейчас тебя приглашаю опробовать эту систему на моем бесплатном интенсиве. Это бесплатно, ничего не стоит, при этом это очень эффективно и очень интересно. Что за бесплатный интенсив? Это 3 видеоурока по важным, интересным темам. Это тесты и задания после каждого урока, и это живая практика в голосовых сообщениях. И все это бесплатно. И я прекрасно понимаю, что у вас разные уровни владения французским, поэтому я сделал 3 таких интенсива на все уровни, поэтому ты обязательно найдешь свой уровень интенсива бесплатного. В начале каждого интенсива есть тест знаний, чтобы ты смог определить, какой тебе нужен интенсив. И также есть личный куратор, который отвечает на вопросы и поможет с практикой речи. Это все бесплатно. И тем более, что эти интенсивы, они очень удобно оформлены, потому что они прямо в Телеграме. Не нужно ничего скачивать без логина, без пароля. Просто открываешь Телеграм, попадаешь на интенсив и уже начинаешь заниматься. Это очень здорово, очень просто, всегда под рукой. И действительно, это лучший способ попробовать для себя обучение. Попробуй. Как это сделать? Очень просто, чтобы присоединиться, просто переходи по ссылке внизу этого видео, или ты также найдешь в моем телеграм-канале «Французский с Ансельмом», найдешь всю информацию и ссылку, чтобы попадать на интенсив. Это очень интересно, очень эффективно, так что я жду тебя на этом интенсиве. Я надеюсь, что тебе урок понравился. Не забывай подписываться на мой канал тут и в Телеграме. Также поставь лайк, если тебе было полезно. Я тебя жду на интенсиве и говорю тебе до скорого. On se voit très bientôt dans la prochaine leçon. Увидимся совсем скоро в следующем уроке на интенсиве и тут. Ciao!